Привет, друзья! Хочу показать вам видео вот таким вот самодельным циклоном для пылесоса, для уборки пола, стяжки, резки. В принципе, подключать, я думаю, можно к нему много чего. Собрали буквально за полчаса из подручных средств. Канализация, диаметр 40, остатки, но здесь через бутылку сделали. В принципе, был бы стык, можно было и 40-ку пустить. Ну, 50-ка. Сверху фанера для усиления крышки и для большей жесткости. Здесь труба четко идет наискосок. Зафиксировано тут все прогерметиком. Из обычного ведра, из-под шпаклевки. Вот так все выглядит с внутренней стороны. Только что пользовались. Собрали пыль. В принципе, циклон работает. Это все бы попало бы у нас в мешок. Вот так в ведре. Единственное, что я обрезал еще одно ведро, такое же самое, и вставил его для усиления борта, чтобы вакуум его не сдавил, не деформировал, не сломал. Так, ну, участок стяжки, это тут такой вот у нас был убран. Вот столько она собиралась. Теперь пылесос. Ну, здесь у нас все четко. Фильтр чистый, внутри чисто. Мешок практически пустой. Не знаю, конечно, мелкая пыль проникает сюда. Но сейчас я его вытрушивать не буду. Еще раз покажу. Вот труба, чтобы было видно лучше, идет наискось у нас. Зафиксировано, герметиком все заделано. Такой все. В принципе, кто знает, тот поймет. Работой доволен циклоном. Спасибо за внимание.